Топ-3 решения, которые сегодня не в тренде. Первое – это балкон. Он абсолютно вам не пригодится, потому что можно сделать классную террасу перед домом. Второе – это винтовая лестница. Она, конечно, красивая, гармоничная, изящная, занимает очень мало места, но и в этом есть проблема. По ней нельзя протащить большие крупногабаритные вещи, и ходить по ней, конечно же, не совсем будет удобно. Из своего опыта могу сказать точно – это так себе хрень. И третье – это подвалы, которые построить очень дорого и для нашей жизни абсолютно не актуально. Не торопитесь с решениями, которые могут обернуться проблемами. Подумайте хорошенько, прежде чем воплощать их в жизнь. А какие бесполезные решения есть у вас в доме, о которых вы уже сожалеете? Пишите в комментариях.